Этот фонд создан штабом национального захиста Днепропетровской области при содействии МВД, Министерства обороны и антитеррористического центра. Бизнесмены Днепропетровской области, в том числе Игорь Валерьевич Коломойский, являются людьми, которые в этот фонд первыми сдали деньги. Но при этом фонд обращается в том числе к другим крупным предпринимателям, олигархам, которые получили все от этой страны с просьбой о помощи, и чтобы они в том числе принимали посильное участие в формировании этого фонда. Принято решение уже сейчас, до 15 мая, выплатить семьям погибших военнослужащих при совершении антитеррористической операции по миллиону гривен. Понятно, что кормильцам не вернешь, но тем не менее эти деньги помогут достойно как бы помочь семье, в том числе дать детям образование, и это будет как жест, который продемонстрирует о том, что страна не забывает своих героев. Кроме этого, за счет фонда будут осуществляться, в том числе, все мероприятия, связанные с лечением, реабилитацией раненых при совершении антитеррористической операции. В случае, если фонд будет сформирован в достаточном количестве, а мы очень надеемся, что к этому присоединятся не только как бы бизнесмены Днепропетровщины, но в том числе и другие крупные предприниматели, в том числе и граждане Украины. Тогда будут рассматриваться вопросы, в том числе помощи погибшим во время оккупации Крыма, как известно, там тоже два человека были убиты и э, все другие военнослужащие, которые э, как бы при выполнении боевой задачи. Э, получили травмы, там, увечья и все остальное.